Всем здорово, интернет, с вами Инта. И как говорится, добро пожаловать в новый выпуск на моем канале. Сегодня я солю вам пак звуковых эффектов, а точнее звуковые переходы, появления и так далее. Я собрал опять же этот пак сам и собрал ее где-то за день. Почему? А просто потому, что я бы накачивал дофига разных звуков и просто тупо перебирал их. Сейчас несколько примеров, а потом прощаться. Вот и все, остальное вы найдете в паке, скачайте и не пожалеете. Этом я собирал кучу интересного. И да, видео я не буду озвучивать инфо о паке. Ее вы найдете ниже в описании. Там весь куда залит, сколько файлов и так далее. На этом как и все. Что делать вы знаете. А так пока, еще увидимся.